Здравствуйте, на КТК выпуск новостей, в студии Алексей Шахматов о главных событиях к этому часу. Верните народу газ. Премьер-министр потребовал выяснить, куда весной в стране пропадает топливо. Пока одни ждут, другие поплыли. Тут стоял, вот видите, водовод. Спасатели сегодня назвали области, которым угрожает наводнение. Не детские танцы. В Шымкенте наказали воспитателей детсада, которые устроили пикантное представление на утреннике. Все красным красно. В Казахстане создали карту разбитых дорог. Опасные участки там помечают значками. С каждым годом ямы все больше и больше. Столичные чиновники будут разбираться, почему в Актобе вдруг исчез сжиженный газ. Специально для этого в регион выехали специалисты Министерства энергетики. Сегодня же глава Кабмина Сагентаев потребовал не только провести расследование, но и решить раз и навсегда проблемы с перебоями. Ну а пока министры рассуждали о топливном дефиците, газовая проблема перекинулась на юг страны. Там внезапно поднялись цены. Бахтияр Даркеев продолжит. Отвечать за дефицит топлива в стране сегодня пришлось министру энергетики. Канат Базумбаев, видимо, не ожидал, что эту тему будет рассматривать на заседании Кабмина, так как в повестке дня она заявлена не была. Глубоко вздохнув, министр все же ответил, что государство в полном объеме обеспечивает газом регионы, а вот куда она девается дальше, никто не знает. Взять, например, Актобе, где сейчас наблюдается острый дефицит. Ежемесячно в область министерства выделяет 5200 тонн сжиженного газа. Актобе Мунайгазу дан газ на 100%. Компании покупают и продают в области. В марте свыше 5000 тонн ими было закуплено газа. Но надо проверить, куда они его дели. Поэтому я направил 2 должностных лиц в Актюбинскую область сегодня. А ведь еще вчера актюбинские чиновники заявили, что вместо выделенных им 5000 газа области нужно на 2000 больше. Разобраться ревизоры должны к следующему заседанию правительства. Однако некоторые выводы министр энергетики сделал уже сегодня. Басумбаев уверен, что дефицит сжиженного газа в Актобе создан искусственно. А подтвердить этот факт должны будут уже правоохранительные органы. Власти Актобе обратились в Генеральную прокуратуру и антикоррупционное бюро. По их словам, Актобе Мунайгаз получил около 800 тонн голубого топлива. Однако продавать его заправочным станциям не торопится. Пока чиновники пытаются решить проблему в Актобе, в Шымкенте газ внезапно подорожал. В среднем цена выросла на 5 тенге, с 60 до 65. Местные власти утверждают, что никакой самодеятельности здесь не было. Это возможно, вот сейчас мы мониторим этот вопрос. У нас местный завод сейчас на ремонт поставили. На 1,5 месяца на ремонт поставили. Соответственно, все наши газосетевые организации берут газ с Павлодара, с Актюбинска. Это, как вы сами знаете, уже транспортные расходы. Проблемы с дефицитом газа в регионах возникают едва ли не каждый год. Причина, по мнению премьера, в неточном планировании. Другой вопрос, когда сжиженный газ продают не внутри области, а на стороне. Тогда уже в дело должны вмешиваться правоохранительные органы. Бахтияр Даркеев, Марина Низовкина, Богдан Игельков, Саид Тастанов, столичное бюро КТК. В Кызылординской области объявлен режим ЧС. Еще в 2 регионах паводки ожидают в самом начале апреля. Сегодня на заседании правительства озвучили список самых опасных областей. Как выяснилось, Сырдарья уже вышла из берегов в Кызылординской области. На одном из участков произошел затор льда. К этому времени его уже устранили. Серьезные паводки ожидаются на севере и в центре страны. На особом контроле Северный Казахстан и Кустанай. Спасатели обещают подготовиться точно в срок. С учетом последних погодных данных и обстановки, считаем, что опасность остается только североказахстанской и кустанайской. Ну, с учетом погодных условий мы ожидаем, прогнозов в Кустанайской области начала интенсивной фазы паводка это 6 и 7 апреля, в Акмольской, Карагандинской и Североказахстанской областях 8 и 9 апреля. В западно-казахстанской области под воду уходит целый поселок. Паводок уже разрушил сараи, затопил дворы, огороды и вплотную подступил к домам в селе Пойма. Обстановку ухудшают погодные условия, плюсовая температура и снег с дождем. Местные службы и департамент по чрезвычайным ситуациям работают в авральном режиме. С места события наши корреспонденты. Сегодняшнее утро для жителей поселка Пойма было недобрым. Проснувшись, люди увидели, что вода окружила их дома почти со всех сторон. Их подтапливало и раньше, но в этом году снега выпало вдвое больше и резко потеплело. Все начало таять. Жители всерьез опасаются, что на этот раз ситуация может выйти из-под контроля. Дамба там открыта у нас на Павловке, ничего не делают, все смывает, огород зря сажаем. Дальше у нас смывает мосты все.
Машины, вот видите, вы все бросают на дорогах, потому что вода не пройти нельзя. А вот Клара Калмагамбетова уже понесла убытки от паводка. С раннего утра ей пришлось спасать скотину. Вода сначала подтапливала сарай, а потом и вовсе его разрушила. Скотин тут стоял, вот видите, водовод. Вот, цвет такой. Это мы здесь прорывали, поэтому вот ушло. А вода стоял, вот туда стоял, вот так стояла вода утром. Животных удалось спасти. Вот только поток воды подступил к порогу дома. Люди пытались сами отвести ее, но силы оказались неравными. Пришлось прибегнуть к помощи властей. В этом году опять вот вода. Утром звонили, к обеду приехали, вот. Ходят там все лопатами. Ничего не делай. Это надо уже летом надо делать. Летом заранее надо сделать дорогу, чтобы вода ушло. Они нет, приходят, когда приспичит, тогда и очухается, не знаю, что за люди. Проблема с талой водой встает здесь не первый год, но до разрушений не доходило, отвечают местные власти. По их мнению, жители и сами должны себя обезопасить, вывести снег со двора, заранее прокопать траншеи для воды и только потом звать на помощь технику и чиновников. Ну, это уже не первый год, уже третий год вот так вода идет. Потому что на низине дома построили, и вот арыков нет. Закрыли все русла, которые идет вода. Но потихоньку мы по мере возможности помогаем. Сейчас в поселке Пойма работают оперативные бригады. Прибыли трактора и помпы для откачки воды. Но как будут развиваться события, зависит от погоды. Пока же жителям советуют оставаться начеку. Ольга Юрьева, Оксана Наумова, Андрей Симбирев, КТК, Западно-Казахстанская область. Бывшему председателю ЕНПФ продлили срок содержания под стражей. Руслан Ердинаев и еще 3 фигурантов громкого дела о растрате средств Единого пенсионного фонда проведут в изоляторе следующие 4 месяца. Следственные органы установили факт неэффективного использования 5 миллиардов тенге в конце декабря. Эти деньги, по версии полиции, руководство ЕНПФ инвестировало в ценные бумаги, которые на самом деле не представляли никакой ценности. А затем колоссальную сумму просто списали в счет просроченного кредита. В Национальном банке уверяют, что похищенные деньги не накопление казахстанцев на старость, а некие собственные активы фонда. Время их возврата еще не пришло. Казахстанским водителям скоро, вероятно, не придется возить с собой в машине страховой полис, но обязательную страховку не отменят. Национальный банк просто предлагает заменить этот бумажный документ на электронный. Помимо этого, в Нацбанке считают, что работодателям, которые добровольно страхуют своих сотрудников, нужно снизить налоги. Сегодня в финрегуляторе рассказали о состоянии страхового рынка страны. Как он будет меняться, узнал наш корреспондент Виталий Мантров. Страховой рынок процветает, судя по официальной статистике. То ли казахстанцы стали больше бояться в одночасье потерять все, то ли стали лучше понимать, что тратиться на страховку гораздо лучше, чем вообще ни на что не надеяться, если, к примеру, с имуществом что-то произойдет. В стране сейчас работает 32 страховые компании. И экономические кризисы им оказались не страшны. Их активы достигли почти триллиона. Девальвация, кстати, сыграла им на руку. После нее собственный капитал, который страховщики держали в долларе, при переводе в национальную валюту значительно увеличился. В прошлом году по сравнению с позапрошлым вырос и объем премий на 24%. Клиентов стало больше. Примерно настолько же возросло и количество выплат. Застрахованные казахстанцы в прошлом году получили 83 миллиарда тенге. Достаточно активно приобретают работодатели договора о страховании в отношении своих работников. Это добровольное медицинское страхование. И в этом отношении мы хотели бы, чтобы именно добровольное медицинское страхование продолжало развиваться, несмотря на то, что есть определенные риски в связи с введением обязательного социального медицинского страхования. Эксперты предлагают снизить налоговую нагрузку на работодателей, которые страхуют своих сотрудников. В Казахстане почти 1 миллион тех, кто получает такой соцпакет от своих начальников. Также в финрегуляторе хотят, чтобы владельцы машин смогли возить с собой меньше документов. Речь идет о страховом полисе, который нужно показывать сотрудникам полиции. Скоро он вообще может стать никому не нужен. В случае развития электронного страхования не будет требования, чтобы вы предъявляли страховой полис на бумажном носителе, а просто сотрудники административной полиции обращались напрямую в эту страховую базу данных
и из этой базы данных получали информацию, есть у вас соответствующая страховка или нет. То есть в этом отношении вот, тоже это было бы достаточно хорошей возможностью для развития онлайн-страхования. Как скоро это нововведение воплотится в жизнь, сказать пока трудно. Только осенью Нацбанк внесет законопроект о страховании в парламент. Уже известно, что коснется он и тех, кто любит путешествовать. С помощью страховки хотят защитить туристов от недобросовестных туроператоров. То есть ввести такие нормы, благодаря которым казахстанцам не придется с пеной у рта доказывать свое право на получение страховой выплаты. Это был наш корреспондент Виталий Мантров. Он рассказал о том, как развивается страховой рынок Казахстана и как скоро он может измениться. Ну, теперь к деньгам. Отечественная валюта может обновить годовые максимумы по отношению к доллару в ближайшие месяцы и рекордно укрепиться. Произойдет это на фоне повышения цен на нефть. Его прогнозируют некоторые аналитики. Правда, их оптимизм разделяют не все и считают, что взлета черного золота в ближайшее время ждать не приходится. И все из-за активизации американских сланцевых компаний. Какие прогнозы делают эксперты относительно будущего тенге, узнаем прямо сейчас. И ко мне в прямом эфире присоединяется корреспондент КТК Юлия Яскевич. Она сегодня весь день наблюдала за тем, что происходит на мировых финансовых рынках и как меняется курс. Юлия, знают ли экономисты, какие цифры будут дальше на табло обменных пунктов? Ну, Алексей, конкретных цифр финансовые аналитики не называют, но в прогнозах сходятся. Они более чем оптимистичные. Тенге вообще начал неделю с серьезного прыжка. Официальный курс сегодня составил 315 тенге 43 тиына за 1 доллар. Ну а дальше больше. Национальная валюта по отношению к американской может обновить годовые максимумы. Правда, ждать укрепления тенге стоит не в ближайшее время, а в мае, когда страны-экспортеры могут снова договориться о сокращении добычи. Нынешнее снижение цен на черное золото некоторые аналитики считают кратковременным и необоснованным. Он тоже будет чувствовать себя на этом фоне сейчас немножко послабее, но вряд ли достаточно сильно. Думаю, выше отметки 320 тенге за доллар курс не поднимется. Ну а уже по мере того, как цены на нефть вернутся к росту, то тогда вполне возможно тенге и свои годовые максимумы против доллара протестирует. Что будет в ближайшее время с евро? Будут ли здесь меняться цифры? Но что касается отношений в паре тенге-евро, то здесь ожидаются перемены. Правда, только в том случае, если президентом Франции станет одиозная Марин Ле Пен, ярый евроскептик. Аналитики уверены, что в случае ее победы евро обвалится до 1 доллара. Станет дешевле единой европейской валютой по отношению к нашей национальной. Вот что об этом говорят эксперты. Я думаю, что евро против тенге будет иметь такую серьезную тенденцию к снижению, вполне возможно даже и до уровня 320-310. Но это если победит Ле Пен. Но мне почему-то кажется, что шансы ее на победу на президентских выборах во Франции не очень высоки, несмотря на ее личный рейтинг. Но в ближайшее время никаких потрясений валютный рынок не ожидает. Во всяком случае, в этом уверены как независимые эксперты, так и сам председатель Нацбанка. Недавно Данияр Акишев заявил о том, что все внутренние и внешние факторы могут уравновесить друг друга, то есть не оказать на курс никакого влияния. Спасибо. О том, что ждет тенге в ближайшем будущем, рассказала наш корреспондент Юлия Яскевич. Она была на прямой связи со студией КТК. Мы продолжим выпуск. В Таразе задержали большую семью наркоторговцев. 14 человек, 6 из которых женщины, не только сбывали героин, но и промышляли кражами. Банду возглавляла 50-летняя дама, а в приближенных помощниках у нее была родная дочь. В их доме нашли 2,5 килограмма героина и более 2 миллионов тенге. Героин в город женщина привозила сама из Кыргызстана, причем оплачивала ценный груз через банк. Правда, каким способом гражданка проходила таможню с кульком наркотиков, пока умалчивается. Продажи шли массово по всему городу, но, несмотря на собранные доказательства и найденные улики, подозреваемые ее родственники свою вину так и не признали. Всем членам ОПГ грозит от 15 лет тюрьмы. Что такое? Я вот... Ну-ка, дай, Паш. Дай посмотрю, я посмотрю, клянусь. Паша! У меня наркотик. Паша!
Они подбросили даже Паша! В Шымкенте наказали воспитателей детского сада за любовь к недетской хореографии. Педагоги выступили на утреннике с весьма фривольными танцами, и теперь в их трудовых книжках красуются выговоры. Танцующие воспитатели взорвали интернет. Сначала женщина в национальном костюме исполняет тверк, затем к ней присоединяется еще одна дама. В танцевальной эйфории любительницы жарких па, кажется, забывают, что они на утреннике в детском саду, а не на дискотеке. Заканчивается все весьма пикантными движениями с элементами стриптиза. Возмутило пользователей то, что этот танцевальный марафон происходил на глазах у детей, а некоторые малыши даже подтанцовывали. В итоге 5 воспитателей и заведующая детским садом получили выговоры. Правда, в каком именно садике проходят такие утренники, акимат скрывает. Казахстанцы будут отдыхать в мае 11 дней. Помимо 8 субботних и воскресных выходных, еще 3 добавятся по случаю государственных праздников. 1 мая страна отметит День единства народа Казахстана. В этом году праздник приходится на понедельник. А далее непрерывные выходные нас ждут с 6 по 9. 7 мая – День защитника Отечества, выпало на воскресенье, автоматически переносится на следующий день, понедельник. Следом во вторник, 9 мая, казахстанцы отпразднуют День Победы. Мы прервемся на рекламу и смотрите далее в выпуске. Очищение огнем. В Атырауской области торговец едва не сгорел, когда обкуривал свой прилавок. Все красным красно. В Казахстане создали карту разбитых дорог. Опасные участки там помечают значками. С каждым годом ямы все больше и больше. Нашествие буренок. В Павлодарской области сельчане просят освободить их поселок от коров. Коровы большое такое поголовье. Срут. На КТК новости мы продолжаем. За курение на борту самолета будут не только штрафовать, но и сажать в тюрьму. Правда, если необходимые поправки в закон примут депутаты Сената. Мажилис их уже одобрил. Вот одна из поправок, она будет приравнена к нарушениям, которые могут повлечь угрозу безопасности полета. Мы полагаем, и я думаю, нас поддержат депутаты, что это достаточно серьезный инцидент. Сейчас за курение в самолете могут привлечь лишь к административной ответственности. Однако в курирующем министерстве намерены добиться переквалификации нарушения в разряд более тяжких. Кроме того, новые правила введут и в аэропортах. Там планируют сделать обязательным досмотр на входе в здание терминала. Все эти нововведения необходимы для соответствия нормам Международной организации гражданской авиации. Депутатов Сената, которым сегодня представили проект поправок, впрочем, интересовали не только планы, но и нынешняя ситуация, а конкретно систематическая задержка рейсов. В министерстве заверили, что количество опозданий наблюдается всего лишь на 15% рейсов, и большинство связаны с погодными условиями. О возросших аппетитах отечественных медиков сегодня рассказали в агентстве по делам госслужбы и назвали самые коррумпированные регионы. Оказалось, за 10 лет государство вложило в здравоохранение в 5 раз больше. Однако по показателям наша страна до сих пор находится в хвосте международных рейтингов. В агентстве посчитали и пришли к выводу: главной проблемой медицины стала коррупция. Только за последний год в Казахстане зарегистрировали свыше 200 преступлений, 20 специалистов уже осудили. Сообщается, что взятки чаще берут директора медцентров и руководители областных отделов аттестации и аккредитации. Первые подделывают финансовые документы, вторые завышают результаты тестирования. К тому же специалисты пользуются служебным положением при проведении тендеров, закупе лекарств, медоборудования и питания для пациентов. Ну а за взятки с начала года на врачей уже возбудили 16 уголовных дел. Коррупционная обстановка выглядит следующим образом. Наиболее сейчас пораженные — это Павлодарская область, Мангистауская, Южно-Казахстанская, а также город Астана и Алматы. Получение вознаграждения за оказание услуг и утверждение заявленной суммы финансирования медицинского учреждения в рамках гарантированной бесплатной медицинской помощи населению. Злоупотребление должностными полномочиями при проведении тендеров закупок. Водитель Тохтара Тулешева отправился в колонию вслед за бывшим боссом. Руслана Иргибаева взяли под стражу в зале суда за соучастие в незаконной вооруженной группировке.
35-летний шофер предстал перед судом последним из фигурантов громкого дела «Пивного короля». Все затянулось из-за онкологического заболевания у обвиняемого. И только после операции начался процесс. Слушания проходили в режиме секретно. Иргибаева признали виновным в соучастии в устойчивой преступной вооруженной группировке, похищении человека группой лиц и истязании. Относительно мягкий приговор, 3 года строгого режима, он получил из-за того, что был всего лишь водителем у охранников Тулешева. Они-то и похищали неугодных бизнесмену людей, а потом издевались над ними. Напомню, сам Тохтар Тулешев осужден на 21 год за совершение 16 тяжких преступлений, среди которых подготовка государственного переворота. Его сын вышел из зала суда, получив 5 лет условно. В Атырауской области рыночный торговец едва не сгорел на глазах множества свидетелей. Из-за собственной неосторожности парень получил 30% ожогов и сейчас находится в реанимации. Жуткую картину наблюдали сегодня продавцы и покупатели на рынке Шыгыс в городке Кульсары. Горящий человек с воплями бежал по тротуару. Как выяснилось, продавец для улучшения торговли решил провести обряд очищения. Для этого обкуривал торговую площадь горящей травой. Незатушенный факел он неосторожно бросил в урну, где находилась емкость с ацетоном. Огонь вспыхнул мгновенно. 20-летний парень получил ожоги 2 и 3 степеней. Торговый бутик при этом не пострадал. В Павлодарской области сельчане восстали против коров. Жители поселка Ефремовка недовольны тем, что односельчанин разводит буренок прямо в центре села. Соседи боятся, что скоро погрязнут в фекалиях. Местные власти ничего страшного в большом хозяйстве не видят. Они-то и выделили ангар для содержания коров. Что ответил сам фермер на претензии, в материале наших корреспондентов. Сельчане гадают, где найти управу на местного фермера. Больше 100 коров он держит едва ли не под окнами жилых домов. Люди опасаются, что вместе с талой водой их затопит навозом. Коровы большое такое поголовье. Срут. Эта вода, это сейчас пойдет вместе с талыми водами под землю. У нас у всех, мы пользуемся камами, колонками. Мы будем эту воду пить вонючую. С мочой совсем подряд. Сейчас весна, все это навоз, все это грязь, все в мою сторону поплывет. Мухи, это все ванизма будет, там дышать нечем будет. Не знаю, как додуматься можно было поставить базу, там скот этот в середине деревни. Это ж такого быть не может. Высказать свое возмущение лично фермеру сельчанам не удалось. Он спешно уехал по неотложным делам. Людям только и осталось, что смотреть на закрытые ворота коровника. Во времена так называемых колхозов в ангарах этой базы хранили и ремонтировали сельскохозяйственную технику. После развала Союза база пришла в запустение. В этом году сюда пришел частный предприниматель. Он устроил в ангарах настоящие коровники, хотя они не предназначены для содержания скота. О том, что опасения сельчан не напрасны, подтвердил и ветеринар. По его мнению, коровники должны находиться за окраиной аула. Это так называемая санитарно-защитная зона. Я как ветеринар, конечно, она ненормальна. Он среди населения держит. 136 голов он держит. Это не положено. А такое большое количество он не имеет. Пусть за деревней этот скот забирает, и ставит туда. Вообще он должен километров находиться или 1,5. На ферму глава крестьянского хозяйства вернулся уже в сопровождении акима села. Чиновник сообщил, бесхозные ангары отдали фермеру, чтобы спасти скотину. На отгонных участках ждут большую воду. Пока снег не сойдет и пока земля не подсохнет, чтобы мы передержали скот. Потому что у нас сейчас идет отел. Мы не можем этих телят, скот содержать в воде, потому что там где-то до метров поднимается в нашей стороне вода. И мы даже не просто их, просто у нас весь скот простынет. Безопасность коров сельчан волнует не меньше, но утонуть в навозе они тоже не хотят. Люди написали заявление полицейским, спасателям и санврачам, а фермер пообещал забрать стадо через месяц. Игорь Казанцев, Вадим Зиневич, КТК, Павлодарская область. В Казахстане создадут интерактивную карту разбитых дорог. Новый проект заработал пока только в Алматы и уже пользуется большой популярностью у водителей. За сутки на ямы и ухабы в городе пожаловались свыше 100 пользователей. Опасные участки авторы предлагают отмечать на электронной карте и размещать фотографии. К проекту планируют присоединить и другие регионы страны. Бауржан Апсиитов продолжит.
Этой весной большинство улиц Алматы превратились в настоящую полосу препятствий. Ямы и воронки образовались практически на всех магистралях города. В некоторых местах их диаметр достигает 15, а то и все 25 сантиметров. Автовладельцы говорят, что из-за этого можно не только повредить машину, но и попасть в серьезное ДТП. Именно после многочисленных жалоб в соцсетях алматинские общественники решили создать интерактивную карту разбитых дорог города. На это им потребовалось всего несколько часов и 7000 тенге. Во-первых, мы хотим собрать все данные по состоянию дорог. И никто это сделать лучше не сможет, как сами пользователи этих автодорог. Мы хотим все-таки безопасную, качественную дорогу и не бояться, что, не знаю, там за поворотом у нас колесо отвалится. На ужасное состояние дорожного полотна пока могут пожаловаться только алматинские водители. За сутки пользователи прислали свыше 100 фотографий. Все данные тут же отображаются на электронной карте, которая сейчас уже пестрит красными отметками. А вот авторов проекта еще беспокоит и некачественный ремонт. У нас вот как-то странно их ремонтируют. Вот вроде только недавно закатали это полотно, да, ну буквально максимум 2 года и все. И уже нет. И можно даже колея вот заметно на вот этом дорожном покрытии. А потом эти ямы просто латают в заплатке. Ну, была ямка, стал бугорок. Мне абсолютно это не нравится. В ближайшее время разработчики проекта намерены подключить к интерактивной карте и автовладельцев из других регионов республики. Им тоже есть чем поделиться, уверены общественники. 10 метров, да. Но это не самое. А вот водители семей уже устали жаловаться на плохие дороги. Говорят, что бесполезно. Последний раз капитальный ремонт в городе проводили несколько лет назад. Устав от бездорожья, горожане вышли с рулетками и принялись замерять ямы и выбоины на дорогах. Как ездить по таким дорогам? Вот такой вот ремонт у нас, кирпичный ремонт происходит каждый год. И с каждым годом ямы все больше и больше. Разбитые дороги – настоящая головная боль для семейских перевозчиков. Многие автопарки даже отказываются обслуживать маршруты или вынуждены вовсе менять схему движения общественного транспорта. Автобус большого класса МАН, грузоподъемностью, грузовместимостью до 150 пассажиров попал в траншею, глубиной которой не предусмотрена конструкция этого транспортного средства. В результате он получил повреждение двигателя, автоматической коробки передач. Импортное производство очень стоящее больших денег. Никакой критики не выдерживают дороги и в Уральске. Их власти региона сами назвали самыми худшими в стране. Почти 70% дорожного полотна признали негодными. И передвигаться по ним сейчас опасно. В Шымкенте к проблеме разбитых дорог подошли весьма нестандартно. Ямы и выбоины закладывают тротуарной плиткой. Впрочем, совсем скоро в стране начнется капитальный ремонт дорог. Отремонтировать дорожное полотно намерены в 14 городах республики. На это, как всегда, из бюджета выделили колоссальные суммы. Вновь закатать в асфальт планируют сотни и даже тысячи проспектов и улиц. Правда, сколько он продержится, сказать никто не решается. Буржан Ситов, Оксана Наумова, Елена Назирова, Алмаз Нурдос, Андрей Щетинин и Андрей Симбирев. КТК. В Алматы съехались воспитанники балетных школ со всего мира. Они приняли участие в 4-м международном фестивале «Урлеу». Масштабный праздник собрал на одной сцене 120 конкурсантов. Организовало его Алматинское хореографическое училище имени Селезнева при поддержке фонда первого президента. Подробнее в нашем следующем материале. На сцене Государственного академического театра оперы и балета имени Абая настоящая феерия. Выступление за выступлением, мастер-классы от ведущих хореографов мира идут практически в режиме нон-стоп. Программа фестиваля балета «Урлеу» очень насыщенная, и его юные артисты всегда ждут с нетерпением, ведь такая возможность выпадает раз в год. Цель фестиваля – это поддержка юных дарований, молодых хореографов, будущих звезд балета, артистов балета. И фонду интересны такие проекты. В принципе, фонду интересны любые проекты, связанные с поддержкой молодых талантов, с их выявлением, с их поощрением талантов. Потому что сегодняшнее юное дарование – это завтра богатый человеческий капитал всей страны. В конкурсе принимают участие 120 юных танцоров со всего мира. В основном это студенты хореографических училищ. Здесь не только соревнуются, но и делятся опытом, ведь у каждой балетной школы свои особенности. Всегда говорили, казахский народ поющий. Сейчас мы можем с уверенностью сказать, казахский народ танцующий. Это пластика, это грация. Не хотим хвастаться, но вот девушки, которые приехали из ЮАР, они приехали специально изучать казахскую хореографию. За кулисами конкурса царит совсем другая атмосфера. Кто-то пока не может отдышаться после выступления, другие волнуются и только готовятся выйти на сцену. Жизнь, радость, дарить
Фестиваль длился 3 дня. На финальном выступлении в зрительном зале не было свободных мест. Поклонники балета такое событие пропустить никак не могли. Регина Ким, Наталья Кунина, Мурат Шинасилов, КТК Алматы. Эфир КТК продолжит новая серия документального ретро-детектива «Был